Всем сегодня мы будем рисовать Тики из Леди Баг. Вот такой вот Тики. Итак, начнем мы рисовать с усиков Тики. Сверху, который. Вот начинаем его рисовать. Голову. И вот такой вот усик. Все. Теперь вот головку. И теперь вот здесь у меня такая саванчик должен быть. Вот такие глазки. Потом раскрасим вот такие. Теперь что мы делаем? Теперь начинаем раскрашивать. Вот это черненький. Глазки черненькие, ну и все остальное будем раскрашивать черным цветом. Вот, мы раскрасили у него вот глаза и ресницы. Теперь все остальное мы будем раскрашивать в красный цвет. Ну и все. Осталось нам раскрасить только глаза. Вот. Таким цветом. Все, я ей нарисовала. Вот какая она у нас получилась. Подписывайся на мой канал и ставь палец вверх. Лайк. Я буду рисовать много-много таких вот картинок. Можно и не рисовать. Карандашом я буду некоторые такие рисовать. Там пони. Ну, вы увидите. Главное, подпишись на мой канал, поставь лайк и скажи своим друзьям о моем канале. С вами была Ксения. Всем пока.